антикризові дії, антикризові програми. Навколо них надзвичайно багато розмов, але по факту, що ми маємо? Чи побачили ви особисто якісь конкретні антикризові закони? Ми не говоримо цілком про програму, ми говоримо хоча б про конкретні законопроекти, які були ухвалені, які почали діяти, які реально допомогли країні хоча б трішки вийти, якщо не вийти з кризи, то принаймні не зупинитися безпосередньо в ній. І як би ви оцінили урядові спроби антикризові і опозиційні? У оппозиции, безусловно, есть свои функции и обязанности. И поверьте мне, что в ни в одной европейской стране, демократии вы не услышите претензий к оппозиции, что она в какой-то степени несет ответственность вместе с властью. Я думаю, что это попытки еще раз переложить ответственность на других. Вопросы не носят системного характера. Они может быть каким-то образом пытаются пригасить те или иные проблемы, но... К сожалению, мы это видим даже по заключению экспертов Международного валютного фонда, что сегодня пытаются даже скрыть реальное положение дел в экономике, состояние бюджета. Сегодня фактически правительство засекретило показатели, основные показатели макроэкономические нашего государства, поскольку оценка деятельности тогда была бы более, наверное, критичной. И, на мой взгляд, сегодня нужно определить, Основную программу действий, поскольку, безусловно, решить все проблемы комплексно нельзя. Необходимо понимать, что в первую очередь на что должно влиять власть и какие решения, законы необходимы для принятия в парламенте. Когда нет коалиции и нам целый год говорят обратное, и когда не принимаются законы, которые способны компенсировать те потери и то влияние негативное в связи с мировым финансовым и экономическим кризисом, тогда становится понятно и можно задать вопрос, а вообще контролирует ли правительство ситуацию в стране? Сможет ли сегодня власть эффективно справиться с теми трудностями, которые в конечном итоге ложатся на плечи простым людям? Антикризових я так зрозуміла, що антикризової програми в будь-якому разі не буде ухвалено, поки не буде знову ж таки якоїсь консолідації в парламенті. Ми бачили не один раз, майже майже е можливість того, що партії районів і блок Юлії Тимошенко дві найбільші політичні сили об'єднаються, але так і не склалося. Як ви вважаєте, чому? І чи можливі так би мовити рецидиви, тобто чи побачимо ми найближчим часом ще якісь спроби об'єднання? История повторяется дважды, один раз в виде трагедии, другой раз в виде фарса. Я был большим сторонником широкой коалиции осенью прошлого года, когда в сентябре месяце можно было действительно объединить усилия, упредить последствия негативные от стремительного ухудшения ситуации в экономике, в социальной сфере. Можно было начать реформы, сбалансировать ситуацию в стране, и тогда шанс был упущен. Сейчас же, знаете, все повторяется, но это уже становится фарсом, когда на фоне полной разрухи тех огромного количества скандалов коррупционных, которые мы слышим, пытаться каким-то образом объединиться, возникает вопрос ради чего? Ради того, чтобы продолжать то же самое, либо нам нужны действительно перемены и серьезные преобразования в стране. Эта власть, она не только себя исчерпала, дискредитировала, но и она создала для нас, для всех в Украине понимание того, какой не должна быть власть. Я уверен, что общество в этом плане в ближайшую избирательную кампанию сможет не только, осознав это, сделать правильным выбором, но и сделать все возможное, чтобы избежать повторения подобного, чтобы мы больше никогда с вами не оказались в такой ситуации, когда понимание того, что государство фактически сегодня теряет способность обеспечить права и гарантии своим гражданам, когда мы сталкиваемся с огромным количеством социальных проблем, которые действительно влекут серьезные последствия за собой, то мы понимаем, что нам нужна сегодня абсолютно другая власть, которая способна нормально, эффективно работать и выполнять собственные обязательства. Ви сказали зробити правильний свідомий вибір. А як ви вважаєте, чи достатній вибір у наших громадян? Адже чимало хто говорить про те зараз, і експерти на цьому сходяться і соціологи, що люди потихеньку втрачають довіру до абсолютно всіх політичних сил, буквально всіх тих, які представлені у парламенті, чи достатні у них вибір загалом Це правда. І повірте мені, що рівень розчарування після событий 2004 року он настолько велик, что вернуть доверие граждан к власти будет крайне сложно. Но мы должны понимать, что это единственный механизм формирования как структур государственных, так и государственной политики. И здесь важно не только в очередной раз представить на суд общественности политические программы, но и самое главное заложить основу того, чтобы эти программы выполнялись чтобы был механизм ответственности и влияния на деятельность власти не после того, как пройдет конституционный срок полномочий, как вот мы сейчас ждем, пока закончится полномочия у президента Ющенко, понимая, что, безусловно, за эти несколько месяцев он не реализует свою программу «10 шагов на встречу людям», а будет в конечном итоге делать все, чтобы дестабилизировать ситуацию и любой, любой ценой сохранить власть, либо передать ее своему преемнику. Но, тем не менее, знаете, время идет и все меняется. Я уверен, что и политическая культура в Украине возрастает, и понимание того, что это вопрос уже не нашей только ответственности перед собой, а прежде всего перед будущими поколениями, перед нашими детьми. И мы должны сделать все возможное, чтобы добиться стабильности и нормального развития.